Шановні друзі, безумовно, триває програма Новий день. І триває цикл наших зустрічей з працівниками Миколаївського обласного онкологічного диспансеру. Не забувайте, що ми працюємо в режимі прямого ефіру. Періодично на ваших екранах з'являється номер телефону, за яким ви маєте причудову можливість за допомогою телевізійного ефіру отримати вичерпну відповідь на свої найболючіші запитання. Сьогодні ми знову піднімаємо тему онкологічних захворювань, але робимо акцент на хіміотерапії в процесі лікування. Ня до нашої студії завітала досвідчена експерт із задоволенням. До вашої уваги я хочу представити Ірину Миколаївну Поліщук, завідувачку відділення хіміотерапії Миколаївського обласного онкологічного диспансеру. Ірина Миколаївну, доброго ранку. Дякую, що ви сьогодні з нами. На самом деле очень много известно і. немного известно о химиотерапии в процессе лечения, потому что то, что мы знаем, это из ряда, знаете, такой бытовой информации, потому что мы, когда сталкиваемся, к сожалению, с вопросами онкологических заболеваний, если, не дай бог, кто-то в семье заболел, мы видим, как происходит лечение, а насколько это важно и что происходит, конечно же, широкому обывателю неизвестно. Итак, Ирина Николаевна, какая цель химиотерапии в процессе лечения? Я скажу немножко о том, что вы очень правы, потому что э, каждая семья тем или иным образом сталкивается с проблемой онкологии. У кого-то болел близкий, у кого-то были знакомые, поэтому слово рак очень пугает. Но э, пугает еще больше незнание того, что такое рак и как с ним бороться. Химиотерапия на самом деле э, более широкое понятие, потому что лечение лекарственными препаратами, которые создала современная медицина. Это не только цитостатики, которые воздействуют на опухоли, это гормональные препараты, это препараты антибиотики, это препараты сопровождения, которые помогают бороться с последствиями химиотерапии, это новые вакцины. Поэтому более широкое и более, наверное, не так пугающее название химиотерапии – это терапия лекарственными препаратами, лекарственная терапия. И проводится она в комплексе лечения онкологических заболеваний э, наряду с хирургией, наряду с радиологией. Но это вовсе не значит, что если вы направлены на химиотерапию, то есть это последний шанс или последняя инстанция, что не сработала хирургия или не сработала радиология. На самом деле лекарственная терапия выходит на более э, современный этап и становится одним из основных методов лечения, потому что лекарственное воздействие на опухоль помогает разрушить опухоль, помогает э, предотвратить деление клеток в самой опухоль, а это значит, предотвращает развитие отдаленных метастазирований, отдаленных метастазов, то есть убивает те клетки, которые могут попасть в кровяное русло, и, соответственно, повредить остальные органы и системы в организме. Это очень важно, потому что начало химиотерапии э, перед операцией позволяет уменьшить опухоль, позволяет э, уничтожить те клетки, которые попали уже в ток крови. И, соответственно, помогает хирургу провести операцию на более высоком уровне, то есть полноценно удалить всю опухоль. Насколько я знаю, я готовилась к этой встрече, раньше врачи не практиковали химиотерапию до операции. Это в последнее время вот такие методы да. лечения? Ну, стали. На самом деле химиотерапия применяется на всех этапах. Угу. И применялась всегда. Дело в том, что она молодая как наука, возникла всего в 60-х годах прошлого столетия, поэтому занимает свое место вот именно сегодня на сегодняшнем этапе когда уже очень мощное развитие науки современных технологий на, у... на уровне генной инженерии поэтому предпочтение отдают химиотерапии как воздействие я бы сказала хирург без ножа Понятно. То есть, есть такие заболевания которые можно полностью излечить химиотерапией именно химиотерапией а то что применяется химиотерапия до операции я уже немножко угу. коснулась этого это позволяет уменьшить объем опухоли и удалить ее как можно радикальнее, то есть как можно э, ближе подойти к пути выздоровления пациента. Спасибо большое за Ваш ответ. Скажите, пожалуйста, в каких случаях просто показана химиотерапия, для того чтобы наши зрители понимали э, важность момента, потому что это основное какое-то звено в большом процессе лечения. Ну, на самом деле химиотерапия важна на всех этапах. Она существует как перед операцией, даже существует сейчас во время операции обработка э, на операционном поле цитостатиком и в послеоперационном периоде как профилактика отдаленных метастазов и как можно большее поддержание периода угу. покоя у пациента или периода ремиссии, как мы называем. Применяется она практически всегда. Существует очень несколько ограниченное число опухолей, которые не чувствительны к лекарственной терапии, к цитостатикам, но чувствительны, допустим, к гормональной терапии или чувствительны к вакцинной терапии. Поэтому я даже затрудняюсь сказать, при каких заболеваниях не применяется Широкий спектр, химиотерапия. Она да? нужна. Угу. Она нужна. Вы сказали о том, что в применении новых вакцин используется химиотерапия. Какого направления эти новые вакцины? Что непосредственно вы имеете в виду? Вакцины разрабатываются нашими отечественными учеными. Это Институт Ковецкого. Разработаны они и за рубежом. И уже внедрены в практику, как вы слышали на, на слуху у всех, это вакцина против заболевания, такого как рак шейки матки, предотвращение. Mm -hmm. Это профилактика заболеваний этого, которое сейчас очень широко распространено. Но и вакцина, которая лечебная, это она применена в институте Ковецкого в первый раз несколько лет назад и сейчас с успехом используется. Это вакцина для лечения меланомы, очень агрессивного заболевания. Поэтому это тоже достигнут определенные успехи в химиотерапии. Во время применения химиотерапии пациенты говорят о широких, очень проявленных побочных эффектах. Насколько действительно они имеют быть и почему настолько вот ярко это все проявляется? Ну, химиопрепараты на всякое... Это препараты токсические. Чтобы побороть опухоль, нужно убить клетку. Естественно, убивая опухолевую клетку, химиопрепараты не могут не задействовать остальные клеточки, которые расположены рядом. Но на современном этапе очень много препаратов, которые нивелируют эти побочные эффекты. Они могут возникнуть, но в руках умелых специалистов, угу. которые назначают помимо только химиотерапии, еще терапию сопровождения мы ее называем, то есть можно до минимума свести эти побочные действия. От чего это зависит? Это индивидуальное восприятие препарата? Конечно, это тоже индивидуально. Это, во-первых, я нашла из психологического настроя пациента. Есть такой пациент, который заходит в отделение, и сам страх перед химиотерапией уже вызывает и тошноту, и рвоту, и негативные реакции. Если человек настроен на лечение, это половина, половина успеха. Ну индивидуальные особенности каждого человека. Женщины переносят, которые особенно был токсикоз беременности, более тяжелой химиотерапии. Пожилые люди, имея свои особенности, особенности по возрасту, по сопутствующим заболеваниям, тоже тяжелее переносят это заболевание. Но есть люди, которые работают при химиотерапии, то есть не меняют свой образ жизни, поэтому так очень индивидуально все. Угу. Ирина сильная. Николаевна, вот сейчас нас смотрит много зрителей. Такие общие, может быть, советы для того, как помочь своему близкому, например, когда ему показана химиотерапия, как подготовить своего родственника или непосредственно самому себя человека для приема, чтобы облегчить вот это состояние? На самом деле все, кто приходит в диспансер, конечно же, испытывают шок, потому что страх слово «рак» укоренился у нас, и слыша это, это, слово, этот диагноз, многие впадают в панику. На самом деле рак уже давно лечится, и лечится достаточно успешно. Очень тяжело, когда чувствуешь себя хорошо, заставить себя пойти на рентген обследование, сделать компьютерный томограф, то есть профилактику сделать и на ранних стадиях выявить заболевание у себя, тем более сделать биопсию, допустим, это укол, чтобы изучить опухолевые клетки. Но если же этот диагноз прозвучал, нужно идти к врачу, нужно не замыкаться в себе, нужно задавать все интересующие вопросы. Вот сидит врач и вы сидите перед ним задавайте вопросы. я думаю что наши специалисты ответят на любые вопросы в том числе и психологические помогут преодолеть барьер, перешагнуть и перейти к лечению потому что чем раньше начинается лечение тем больше успеха на выздоровление. Шановні друзі, знову я хочу звернутися до вас. Приєднуйтесь, будь ласка, до нашого спілкування. Ми працюємо в режимі прямого ефіру, ставте свої запитання. Сьогодні ми говоримо про важливість хіміотерапії в процесі лікування онкологічних захворювань. Якщо у вас є свій досвід прийняття такого роду препаратів, якщо у вас є запитання до нашого експерта, будь ласка, приєднуйтесь до нашої бесіди. Ще є кілька хвилин для того, щоб поспілкуватися. Ирина Николаевна, если, например, прошел человек курс химиотерапии, как быстро он восстанавливается? Ну, это тоже вопрос индивидуальности. Потому что есть люди, которые я говорила, не прерывают работу, участвуют очень активно ну, в своей жизненной позиции, поддерживают ее. Но, как правило, это проходит один-два месяца. Угу. Если это мы говорим о периоде слабости, недомогания, такого вот даже психологической адаптации, то нужно пройти 2-3 месяца. Иногда психологическая адаптация или психологические перехождение порог в нормальную жизнь занимает более долгий период, потому что это связано с изменением в организме, с изменением внешнего вида, какие-то психологические нагрузки во время химиотерапии, операции, радиологии. Поэтому здесь требуется индивидуальный подход. И опять-таки в этом восстановлении помогут, я думаю, что близкие рядом, которые с вами, дети, работа, то есть то, ради чего стоит жить и ради чего стоит переступать из порога лечения в порог уже новой жизни своей. Вы как человек непосредственно сталкивающийся и практикующий, вы как на острие ножа каждый день, как вы считаете, в чем основная запорука успеха? Преодолеть сложные испытания для жизни, себя лично поднять и близким своим помочь или наоборот близкие, чтобы помогли, по всякому бывает. Знаете, один из моих пациентов как-то сказал, что переносить химиотерапию очень тяжело. Настолько тяжело, что иногда задаешь себе вопрос, а стоило ли это всего. Но он сказал, ну когда я вижу, что рядом со мной любящие люди, которые ждут, каждый день ждут, что мне станет лучше, что я преодолею эту болезнь, то я понимаю, что это счастье. И ради этого стоит лечиться, стоит жить и переходить на новый этап своей жизни. Просто всегда нужно понимать, диагноз это не приговор. Это определенный момент в вашей жизни. Вот определенная страничка, которую нужно прожить, которую нужно принять и потом вспоминать как какой-то неудачный, несчастный случай в своей жизни, так скажем. Ведь очень много пациентов живут. Сталкиваясь с диагнозом рак, люди сразу думают, что это смертельный приговор. Но они не видят тех людей, которые излечились, которые ходят рядом с нами в троллейбусах, на рынках, в магазинах, в кинотеатрах. Это люди, которые излечение получили. И благодаря химиотерапии в том числе. И химиотерапии, и благодаря вот э, такого рода информации, которая идет от специалистов э, областного онкологичного диспансера, для того, чтобы понимать, что происходит с конкретным человеком вообще в принципе. Потому что знания спасают очень часто, да. И э, зачастую именно незнание или задержка во времени. Да? Иногда стоит нам жизни. Давайте сейчас обратимся к социальным каким-то исследованиям, социальных сетей, потому что вот я сейчас хочу озвучить вопрос, который очень часто задается в вопросах в процессе обговаривания отказ от химиотерапии. Многие люди считают, что это лишнее, что произошла операция, это самое главное. Опухоль удалена, и я могу жить дальше. Я хочу сказать, что удаление опухоли это очень большой тут и очень большое достижение современной хирургии. Но онкология – это системное заболевание. Что значит системное? То есть это организм. Опухоль – это организм, который живет в вашем организме, грубо говоря. Поэтому для преодоления всех моментов развития опухоли нужно только комплексное воздействие. Потому что хирург удалил опухоль, но есть микро мир который невидимым глазом хирурга недоступен скальпелю. Поэтому вот здесь выступает роль химиотерапия, то есть препараты, которые убивают раковые клетки на микроуровне, так сказать, чтобы было всем понятно. То есть это большая профилактика в отдаленности метастазирования отдаленного метастазирования. Поэтому химиотерапия очень важна. И не надо ее бояться. Нужно приходить, спрашивать. В любом случае вы можете отказаться от химиотерапии. Но в моей практике существуют случаи, когда люди приходили через неделю, через месяц, через полгода, приходили к убеждению, что химиотерапия нужна. И слава богу, если я могу помогать этим людям вовремя. Но когда прошло полгода или год, болезнь взяла свою. После И тогда операции... же химиотерапия может быть просто бессильна. Она может облегчить только симптомы возникшего заболевания уже. Это тоже важно. Ведь химиотерапии мы не отказываем пациентов даже в том случае, когда опухоль очень большая. То есть в этом случае цель химиотерапии – уменьшить симптомы, которые возникли во время образования этой опухоли. Это может быть и температура повышенная, и зуд, и боли. То есть направленная химиотерапия уже в этом случае не на излечение, а на улучшение качества жизни. Эта жизнь очень важна. То есть качество жизни, когда человек лежит, ничего не может делать, или качество жизни, когда он живет с этой опухолью. Конечно, упокой. это однозначно. Ирина Николаевна, у нас на связи есть зритель, и давайте мы выслушаем вопрос. Ведь наших глядачей... алло, вы в эфире, будь ласка. Добрый день. Доброго дня. В 1974 году мне сделали операцию в онкологии. Вот 40 лет. Понятие химиотерапии, я не знаю, что это такое, тогда не было. Операцию мне делал Стоянов, его уже, слава Богу, нету живых. А пере... помогала ему Гордеева. Думаю, что она еще жива. Понятия химии тогда не было. Я приняла 35 пушек. Но ваш вопрос, к сожалению, сорвался. Вопрос. Пожалуйста, вы в эфире, говорите. Да. Так вот, я хотела сказать, что... Сейчас существует ли вот как тогда понятие вот пушки и химия? Что такое химии не было? И я хотела узнать вот это. Все это химия, все это стоит что-то? Итак, вот женщина в 1974 году была прооперирована. И вот она уверяет, что химиотерапии на тот момент ей не предлагали, а были какие-то пушки. Существуют ли сейчас эти пушки? Следующим гости вашей программы будет как раз, как раз такие и Она ага. расскажет. Но я могу сказать, что именно в тот момент, в 60-х годах прошлого века, шло становление химиотерапии как науки. Но химиопрепараты были. Были, конечно же, были. Химиотерапия могла не применяться в первой стадии заболевания. Первая-вторая стадия заболевания, когда опухоль настолько мала, что ее просто убрать, облучить и все. Здесь, в этом конкретном случае, я не знаю, что была за операция. Скорее всего, судя по тому, что названа да, Гордеева, да. это была операция гинекологическая. Uh -huh. Допустим, такое заболевание, как рак матки, излечивается операции и лучевой терапии на ранних этапах этого достаточно, чтобы женщина жила столько лет и, и дай бог ей дальше здоровья. Мы очень вам желаем этого действительно. И спасибо большое, что вы э, задали свой вопрос и поделились своим жизненным опытом. Ирина Николаевна, не могу не задать вопрос относительно э, фитотерапии, потому что в социальных сетях ярко прослеживается, э, прослеживается мысль о том, что химиотерапия может быть заменена фитотерапией. Нет, мой вопрос... Однозначно никакие да. методы нетрадиционной медицины не помогут вам преодолеть рак. У -у -у. Не надо затягивать период прихода к нам. Потому что если бы существовал такой уникальный способ фитотерапии, который излечивает рак, у нас было бы меньше больных, и дано была Нобелевская премия. Бы по этому Будем поводу. надеяться, что вскоре это будет, потому что медицина не стоит на месте, все продолжается. И на сегодняшний день я очень, знаете, с большим оптимизмом смотрю в будущее, потому что все специалисты Николаевского областного онкологического диспансера говорят нам о том, что рак излечивается. Это очень важно для нас, дорогие друзья, и для будущего. Правда? Спасибо, Спасибо большое, что вы были с нами. Я желаю крепкого здоровья вам, вашим пациентам. Приходите обязательно еще. Я желаю тоже всем здоровья, оптимизма. Ну и преодолевать свои страхи как можно раньше. Будьте здоровы.